дружили мы, думали, будем вместе. Я приходил к тебе, словно к своей невесте. Закружили дороги нас, посмеялась над нами лето. Ты, наверное, с другим сейчас. Ну вот и настал тот момент, когда мы вышли вот на большую сцену. Долго готовились мы к этому проекту, целых 20 лет, нашему дуэту 20 лет. Дуэт имеет название «Теплые ветра», и программа также называется «Теплые ветра. Мир безоблачный». На этот концерт сподвигли нас наши друзья. Если бы не они, то этого праздника песни у нас бы не получилось. Но если рассказать немножко о дуэте, в частности о Михаиле, то это его авторский вечер. Он автор и композитор, он закончил музыкальное училище, у него есть музыкальное образование, и он пишет с раннего детства стихи и прекрасную музыку. То есть он музыкант. Тянем ляму через яму на поляну. Все натужно, все напряжно, а куда идем, неважно. А говорили, действительно, он собрал атмосферу такую всех друзей, очень близких, которые ему дороги, и нам дороги. И Эвелина, и Михаил Иванович, мы очень любим их. И любим их творчество, их песни. И пускай побольше будет их творческих вечеров, концертов. Посмотри на наши лица, разве это не подарок? Разве можно не влюбиться этой ночью под гитару? Вспомни, ты была очень маленькой, не кончалось жаркое лето, и любой цветок был нам аленьким. Для меня Эвелина и Михаил открылись с более профессиональной точки зрения, как артисты, большие артисты, готовые уже покорять сцену, готовые делать новые концерты. Вот. Очень интересно, очень хорошая лирика, да, чего мало сейчас вообще в нашей авторской песне, в эстраде. Вот. Поэтому очень хотелось бы и в дальнейшем больше слышать их. Вот. Пусть они нас радуют. Я и ты самые малые искорки вселенских ливней. Ты и я и ты нежны, и уже немало в этом мире стало доброты. Эвелину я знаю давно, но с этой стороны я ее открыла вот именно сегодня. То есть я слышала ее песни, но не очень много. А сегодня я открыла вот эту сторону, ее, такую грань таланта. В общем, я тоже пишу стихи, поэтому мне очень, конечно, было приятно. Я получила массу удовольствия, и я желаю участникам дуэта дальнейших творческих успехов на радость всем нам. Ночью голубой протяни мне руку, будь моей любимой, просто очень-очень дорогой. И смех, и слезы, и любовь однажды раз и навсегда соединят с тобой меня. Я являюсь, наверное, вдохновителем многих песен. Если говорить про меня, то пою я, наверное, можно сказать, что с пеленок, с раннего детства. Без музыки вообще свою жизнь не представляю. Хотя у меня есть своя основная работа, но музыка – это часть моей жизни, это часть моей души. Поэтому петь любила всегда, но с Михаилом мы вот 20 лет как-то вот так вот объединились. К этому шли очень долго, поэтому будем петь просто для друзей. Хрупкой россыпью и поет душа, упивается, обрывается, теплые ветра, мир безоблачный,
запахи костра. Я очень рада присутствовать на этом концерте. Я очень рада, что они наконец-то решились на это, что помогли им в этом их друзья и их бесконечное стремление к творчеству. Я очень горжусь тем, что у меня поющая мама. Очень горжусь тем, что она вдохновляет на творчество не только поэтов, но и своих друзей, и меня в том числе. И желаю им огромной удачи и получить большое-большое удовольствие от их пребывания на сцене. Ну а мы будем наслаждаться их творчеством. Разве не так? Разве не так? Ах, девчонка, девчонка, может, ты из огня? Твоя рыжая челка обжигает меня. Ах, девчонка, девчонка, может, ты из огня? Твоя рыжая челка. Эвелина всегда была, ну, как сейчас говорят, зажигалочкой, была вечным двигателем нашей гимназии. И до сих пор, уже спустя много лет, она продолжает такой же оставаться. Повис фонарь, как грустный месяц, роняя блики на траву. И дождь листву, как глину месит, а я от счастья. Я очень рада, что у них сложился такой необыкновенный дуэт. То есть все это очень интересно, очень необычно. Вроде бы обычные люди живут рядом с нами, а получается все очень креативно, очень здорово. Творческих успехов. И роса из хрусталя не случайно. Вообще шикарный. Михаила и Эвелину я уже знаю более 10 лет. Это наши друзья, но всегда, когда встречаемся, ну, просто сердце радуется. Понимаете, вот глаза округляются. Да, ну классно, ну классно. А ребята просто молодцы. Разлетаемся, друзья, расстаемся, посидим последний раз, посмеемся. Ну целуй меня скорей, я же плачу. Или хлопни по плечу на удачу. Ослепительные дни пролетели, мы от солнечных ветров обалдели. Ой, вы знаете, масса впечатлений, даже потому, что вот собралось очень много и друзей, и одноклассников, и однокурсников, людей, которых я не видела очень-очень-очень долго. Ну, масса положительных эмоций, каких-то невероятных ощущений, все здорово. Говорят, надо петь. Будем, наверное, еще петь себя. Растворимся в городах, заскучаем, и друг друга невзначай повстречаем. Станем заново считать дни недели, чтобы они еще быстрее пролетели. А так захочется сюда к нам вернуться, снова в солнечные дни окунуться. И когда придет весна, солнце скажет, а дорогу золотой луч покажет. Заповедная земля, земляничные поля, и роса из хрусталя не случайно. Берег солнечной мечты, здесь бывали я и ты, а название, увы, наша тайна. Заповедная земля, земляничные поля, и роса из хрусталя не случайно. Берег солнечной мечты, здесь бывали я и ты, а название, увы, наша тайна. Воу!